без тени сомнений, не пряча лица, идти к своей цели дорогой бойца. Десять с лишним лет назад я решила выбрать этот путь, поначалу наугад, но с годами глубже видя суть. Кто всегда идет вперед, пусть порой дорога непроста, к счастью своему придет, даже если шанс один из 100, без тени сомнений, не пряча лица, кто боясь насмешек и проблем променял дорогу вверх на тоскливый путь стандартных схем. Чтобы не жалеть потом, нужно страх и лень отдать глупцам, не сдаваться, быть бойцом на дороге, что ты выбрал сам, без тени сомнений, не пряча лица, с опытом познала я, в нашей жизни нет простых путей, но что не убьет меня, завтра меня сделает